Перспективы на ближайшие 2-3 года, а то и больше, в со социально-экономическом плане в Украине довольно удручающие. Замораживание социальных стандартов, девальвация национальной валюты, в принципе, загоняет украинское население в пропасть бедности и нищеты. Если, допустим, последние несколько лет Украина болталась в списке европейских стран по уровню доходов населения, по уровню средней заработной плати, то, в принципе, сейчас она заняла твердое последнее место в списке, обогнал своих вечных конкурентов Молдову, Албанию, Боснию. Также хотел бы обратить внимание на парализованность и неэффективность наявных институтов, которые должны стоять на страже права и свобод человека, в том числе социальных стандартов. Фактически реформы буксуют или проходят на уровне кабинетов министров или заместителей министров. В принципе, это видят и наши западные партнеры, кредиторы, доноры, которые уже, насколько понятно, устали от Украины, это ее проблем. И тут десант иностранцев, пусть даже украинского происхождения, который сейчас назначается на высшую должность, дня, показывает отношение, в том числе Международного валютного фонда и других западных партнеров к Украине. Хотя я лично не вижу в этом особой трагедии, потому что уже отступать некуда, и надо не упустить этот уникальный шанс, который все-таки у нас сейчас остался выйти из той социально-экономической и политической ямы. Касательно вашего вопроса по митингам, которые организовываются в том числе и объединениями вкладчиков, я считаю, что не вижу никакой, в этом никакой трагедии, то, что люди выходят на улицу и отстаивая свои права, конечно, удручающе то, что это фактически для них является последней инстанцией, последним механизмом, чтобы достучаться до власти имущих, услышать их проблемы, потому что они же разочаровались и в политических силах, и на явных правовых механизмах, чтобы защитить свои права. И поэтому они такими вот резонансными акциями, с привлечением... А кто виноват в этом, как вы считаете? Вот в том, что э, до такой степени э, озлобленности э, доведены вкладчики и заемщики. Кто виноват в этом? Ну, Безусловно, это в первую очередь политика государства, политика Национального банка, политика Кабинета Министра, как возможно, и предыдущих всех властей, и нынешних, которые последний год у руля, которые не э, уделяли этому вопросу должного внимания. С другой стороны, я скажу, как вот руководитель организации правозащитной, в которую постоянно нам обращаются люди по различным правовым вопросам, есть доля ответственности и вины самих людей и вкладчиков, которые в свое время скажем так, на почве легкомыслия, доверия, погони за каким-то большим процентом. По тем же депозитам стали жертвами той агрессивной рекламы банковских учреждений, все-таки вот, связали себя какими-то кредитами, обязательствами с теми же банковскими учреждениями. Поэтому... Я все-таки по натуре оптимист, я все-таки надеюсь, что несмотря на ближайшие социально-экономические урезания, в том числе в бюджете на 2015 год, правительство найдет возможности урегулировать этот вопрос, в том числе с вкладчиками и с людьми, которые имеют кредиты в банковских учреждениях. Потому что все-таки... Ну, если мы посмотрим последние наши все события в стране, это все-таки люди выходили, отстали свои политические права, какие-то идеи европейской интеграции, то большая вероятность, что все-таки следующие волнения акции будут уже касаться в основном социально-экономических вопросов. Скажите, пожалуйста, какие социальные или законодательные инициативы э, могут быть внедрены для того, чтобы э, успокоить и решить, вернее, даже не успокоить, а решить проблему вкладчиков и заемщиков? Ну, сколько я знаю из последних событий, то, что последние несколько дней уже Национальный банк проводит какие-то переговоры с основными банковскими учреждениями, идет э, переговоры подписания меморандума о том, что все-таки по, по тем же валютным кредитам. 8 -9. Да, 7, 9, да, по, по ограничению, например, там, реализации имущества, которое не является залоговым по кредитным обязательствам, да, то есть, ну, процесс идет, вот как, что в итоге будет, посмотрим.